Искушение духовного руководителя. Многие из нас мы думаем, я тоже раньше думал так. Если человек уже сильный в духе, если он проповедник такой, особенно если Бог так часто говорит через него, использует его так, у него нет искушения. Как у него может быть искушение? Он уже 40 лет верующий. При этом каждый день Бог говорит через него, у него не может быть искушения. Оказывается, что это неправда. Часто у лидеров даже больше искушения, чем у простых прихожан. Да, это так. Есть некоторые типичные искушения, которые дьявол просто специализируется в этом направлении. Если ты лидер, если ты несешь служение, дьявол имеет назначенные бесы, какие-то направления, несколько направлений. И когда вы слышите, что какой-то проповедник или кто-нибудь духовный, служитель Божий падал, это будет один из 3 пунктов. Вы можете думать, что это страхован от 2 или 3, но Библия говорит, тот, кто думает, что он стоит, пускай смотрит, чтобы не упасть. Поэтому нам надо это знать. Может быть, ты будешь знать, какой стороны дьявол вообще уже начал тебя атаковать из этих вещей. Первое, самый распространенный источник падения духовных руководителей. Это падение через противоположное поле, искушение женщин или мужчины. Вы все помните, конечно, историю Самсона. Самсон был очень помазанным человеком. Это прообраз. Это просто должен что-то нам сказать. Тем больше ты помазан, есть просто бес, который называется прелюбодеяние или блуд, который дьявол просто может тебя послать. Это, если ты будешь иметь от чуть-чуть слабую сторонку, скрытые грехи, дьявол тебя даст по-крупному. Это как он дал это Самсону. Самсон был очень помазанным. Его помазание было настолько сильное, что его помазание не было просто для одной церкви, или для одного региона, или одного города. Помазание, которое было на нем, было на то, чтобы спасти целое государство. Бог его призвал, помазал ему, что он сильный человек. Он голыми руками разорвал его. 1000 человек один справился с ними. Откуда у него такая огромная сила? А он думал, заметили, что эта сила была дана не ему, не для себя. Но эта сила была дана сверх. Эта сила была дана ему. Вообще, помазание, которое было на Самсона, было помазание целого государства, целой страны. Бог дал ему силу, чтобы освободить не только себя и свою семью, но чтобы освободить целое государство. И несмотря на это огромное помазание, книга Судья, 14 глава, с 5 по 7 стих. И пошел Самсон с отцом своим и с матерью своей в Нафау. И когда подходили к виноградникам, Фимавфанским, вот молодой лев Рекая идет навстречу ему, и зашел на него Дух Господень. И он растерзал льва, как козленка, а в руке у него ничего не было. И не сказал отцу своему и матери своей, что он сделал. И пришел и поговорил с женщиной, и она понравилась Самсону. Самсон знает, что это прелюбодеяние, чтобы идти просто так гулять с женщинами. Но представляете себе, у него было такое помазание, он только что разорвал льва, и тут же совершает прелюбодеяние. Тут же это значит неосторожность, бдительность. Это очень опасная ситуация. Но даже после этого случая, на нем еще осталось помазание. Посмотрим 16 главу. 16 стиха по 21 стих. До этого было такой случай, это 15 главы, вы можете читать, что он только что был проституткой. После первой проститутки, это была его слабость, женщина. Он пошел, у него еще был помазание. И он пошел к другой женщине. Он не был женат на нее, родители не согласились, но он пошел к ней. И он вышел от нее. И тут выходит целый город. 1000 человек. Он бил и он взял даже целая крепость на плечах и на спине и ворота. Целые ворота, огромные ворота. Он только что вышел в это время с постели проститутки. А у него еще был помазание. Поэтому я говорю вам, что человек не падает с одного раза. Он еще сохраняет помазание. Но если ты разберешься со своими слабостями, то твоя слабость разберется с тобой. Бог, он милостливый Бог. Его слабость была, скажем так, в его глазах. Его слабость была в его глазах похоть, вожделение. И ты можешь смотреть один раз, но лучше не дойти до такого, чтобы продолжать смотреть, пока ты не раздевал ее.
или его. Он не мог себя дисциплинировать в этом направлении. Давайте посмотрим концовку жизни до 16 стиха по 21 стихи, 16 глава. И как она словами своими тяготела его всякий день и мучила его, то душа его тяжело стала до смерти. И он открыл ей все сердце свое и сказал ей: «Брит не касалась головы моей, ибо я Назарей Божий, от чрева матери моей. Если же остричь меня, то отступит от меня сила моя. И я сделаюсь слаб, и буду, как прочие люди». Далида, видя, что он открыл ей все сердце свое, послала и звала владельцев филистимских, сказав им: «Идите теперь». Он открыл мне все сердце свое. И пришли к нему владельцы филистимские, и принесли серебро в руках своих. И усыпила его Далида на коленях своих, и призвала человека, и велела ему остричь 7 кос головы его. И начал он ослабевать, и отступила от него сила его. Она сказала: «Филистимляне идут на тебя, Самсон». Он пробудился от сна своего и сказал: «Пойду, как и прежде, и освобожусь». А не знал, что Господь отступил от него. Филистимляне взяли его и выкололи ему глаза, привели его в Газу и оковали его 2 медными цепями, и он молол в доме узников. Я вам расскажу, потому что вы лидеры, я буду вам говорить открыто, потому что я не заинтересован, чтобы вы имели такие проблемы в будущем. Эти вещи, все эти искушения, которые я буду говорить сегодня, все абсолютно, не только от стороны секса, все они начинают с малого. В его случае это началось похоть. Иисус говорит, что если кто вожделением посмотрит, от Матфея 5, 27 по 29 стихи, 5 глава. Вы слышали, что сказано древним: не прелюбодействуй. А я говорю вам, что всякий, кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействовал с нею в сердце своем. Если же правый глаз твой заблазняет тебя, верь в его и сбрось от себя, ибо лучше для тебя, чтобы погиб один из членов твоих, и не все тело твое было ввержено в гению. Тут вожделение идет прежде всего в глаз. Это была проблема Самсона. Он не мог делать без женщин. Он смотрел на них и влюблялся, и прелюбодействовал с ними еще в свои глаза, в своем сердце. Мы определяем его проблема. Проблема с похотью – это глаза. Иисус говорит: если твои глаза соблазняют тебя, это значит выколи. Лучше, чтобы ты был слепым и попал в Царство Божие, чем иметь 2 глаза и идти в ад. Но я вам скажу, до этого, до ада, то, что происходит обычно, до того, как попасть в ад. Если вы, конечно, тоже слышали 16 глава, 16 стиха по 21 стих. В 21 стихе, потому что Самсон отказался справляться со своей слабостью, потому что он отказывался от войны, выколить его глаза, его враги, выколили ему глаза. У тебя есть одна слабость. Ты знаешь, что это у тебя слабость. Пока ты только один знаешь об этом. Пока это известно только тебе и Богу. Делай все, чтобы избавиться от этого. Если тебе надо опуститься, делай что-нибудь, разреши эту проблему. Пока это известно тебе и Богу, делай что-нибудь об этом. Делай что-нибудь. Может быть, тебе надо будет пойти к кому-то, исповедовать кому-то, который старше тебе в служении, помолиться, молитву освобождения для тебя, быть свободным. Или тебе надо будет поститься и молиться об этом, чтобы Бог тебя освободил от этого. Или что-нибудь, сделай что-нибудь, чтобы освободиться. Потому что если ты не сделаешь что-нибудь, ты не справляешься, и если ты не уничтожишь эту проблему, эта проблема тебя уничтожит. Конца. Он не выколит его глаза, и ему выколили, его враги выколили ему глаза. Эти самыми глазами, которые он влюблялся в женщину. Это позор. Заметьте это. В этом данном случае, в этом грехе, самый распространенный грех. Знаете один факт. Женщины влюбляются ушами, как люди говорят. И пастор по роду нашей дети, мы всегда говорим. А когда мы говорим от сердца к сердцу. Мы говорим сердце. И женщины, потому что они влюбляются ушами. И сейчас они влюбляются в пасторей. И это нормально. Это может быть преимущество. Но ты не должен это привести в плоть, на плоской уровне. Человек не должен это перенести на плоской уровне. Если мои члены, или если твои члены влюблены в тебе, это хорошо, это у тебя преимущество, у тебя будет только восторжествование и так далее, это будет хорошо. Но если ты эту любовь примешь как эрос вместо агапи, в чем проблема. Если ты хочешь реализовать эту любовь на физическом уровне, а это то, что люди путают в мозгу. Так где дьявол их, люди речат обычно. Пасторами, это есть не только с проповедниками, это самое известное, самый опасный грех. Это самый щепетильный, или как вы говорите. Распространенный, откуда люди падают. Потому что они говорят,
Они слышали его помазание. Он не совершенный, как он выглядит. Я не совершенный, как я выгляжу. Это помазание Божье. Я говорю слово Божье, которое совершенно. Вон или вон, ты влюбляешься в проповедника. Ты должен знать, как контролировать это. И проповедник сам должен знать, как это контролировать. Это беда. Дьявол просто нападает сейчас сильно на церковь Украины. Твой знакомый, пастор, закончил библейскую школу, хороший парень, перспективный, он женат, у него есть дети. Он влюбился и начал жить женщина с лидером группы прославления в его церкви. Пастор сам. Никто не знал об этом. Он уже живет, наверное, год или 2 года, они живут вместе. Пастор, вы говорите, что это ужасно. Для него тоже, он учит, что это тоже ужасно. Но дело в том, что когда бес приходит, я говорю, что не дайте место дьяволу. Если ты дашь ему 1 сантиметр, он пойдет 1 километр. Он объедает тебе полностью. Если ты видишь, что эта слабость есть в чем-то, справляйся быстренько. Откуда начинается? Ты должен работать с собой во время. Эти люди, есть люди, которые жили без этих грехов до того, как они стали пасторами. Вы думаете, что это ужасно? Они тоже сами реагировали, как вы. Но когда человек является лидером, особенно пастором, вы не представляете себе уровни атаки или степени атак, которые идут на них. Вы просто не представляете. Тем больше ты подвигаешься в духовный мир, тем сильнее бесы, которые дьявол назначает на тебе. Поэтому ты должен всегда, постоянно себе поддерживать, быть сильным. Молитва за лидеров очень тоже важна. И он был настолько связан этим грехом, что когда его жена поймали, и когда они вынесли это в церковь, потому что она тоже не способствовала. Жена у них, наверное, были какие-то внутренние интриги в дома. И это толкнул его на это. Он говорит, это ты виновата, и все. И он отказался. Он был настолько связан бесом, потому что он вовремя не признался и не подошел к кому-то, чтобы помолился за него за освобождение. Он сам в этом случае уже не мог себя освободить. Библия говорит, каждая должна иметь вещи стоящие покрытие. У каждого человека должна быть кто-то, который выше него. Будем говорить открыто с вами. Если у вас будет эта проблема, или любая другая проблема, из которой мы будем говорить, из это искушение, которое мы будем говорить, если у вас есть, или у вас, не дай Бог, будет атака в этом направлении, у вас есть пастор. Поэтому я пастор этой церкви. Один на один, подойдете ко мне, мы должны освободить вас, пока дьявол вас не вынесет, как трапка на весь Киев. Потому что это так заканчивает. Они стеснение удерживают людей. И стеснение, наверное, его удержал. И когда это уже все было известно, ему уже было все равно. Он не мог порваться с ним. Так называемая церковь еще существует сейчас. И у него осталось из 500 человек, только 30 человек. Только 30. Потому что церковь разошла. Церковь же знает истину, он же учил их. В том же самом городе. Один человек, директор библейской школы, американец, миссионер, 5 детей у него есть в семье, по-моему. Жена, хорошая жена. Они вместе приехали, американцы, миссионером. Он был директором библейской школы, начал второй библейской школы. И он начал церковь, директором школы и церкви одновременно. У него была переводчица, девушка. Она из Беларуси, и она ходила в церковь, где я учил, когда я был в Беларуси. Она была молодая, она только закончила школу. Я уже была 19 лет, когда это случилось. Она жила с ними дома, как переводчица. Взрослый человек, может быть, ему 40 лет или 38 лет. Он влюбился, я не знаю, влюбились или как. Но они падли в грех, прелюбодеяние, блуд с этой девушкой. Никто не знал об этом, они жили вместе. Он оставил семью, 5 детей, в чужой стране. Он начал путешествовать, проповедник, директор библейской школы. В Америке ездит с переводчицей. На острова ездит с переводчицей. Когда это стало все известно, он не мог оторваться. Это дьявол, насколько его Бабу уже не мог освободиться. Сексуальный грех. В одном городе. Один сначала упал. Это американец сначала упал. В газете все было написано. Потому что один грех всегда тянет за собой другие. А потом еще у него были масса других. И тот пастор, тоже уже жил в грехе. Он слышал, он знает, что его друг упал. Он все равно продолжал. Он не покажет. Потому что он уже не имеет силы рассказать об этом. Потому что он не мог подойти к кому-то. Есть пастор, то же самое. Он упал в блуд. И начал жить женщиной. А он женат, Он женат, а женщина тоже. Церковь. В Запорожье, один пастор. У него самая большая церковь была. Он тоже женат. Даже мать жены тоже работала в церкви. Она была администратором церкви. Он пастор. Тоже влюбился в лидера группы прославления. Группа прославления, потому что обычно они на сцене светятся. Когда люди часто выходят на сцену и поют, они поют одни слова, а на самом деле внутри они это уже не видели. Да, бывает так.
И дьявол видит такие ситуации, он посылает бес. И он знает другого человека, который всегда... И он тоже ему бес. Пак! Зашлись. Когда их нашли, когда у него был кто-то над ним, его вызвали, разговаривали с ним, что ты делаешь? Ты не знаешь? Он говорит, что поделаешь? Люблю ее и все. И он потерял свою церковь, потерял все, что он имел, вообще они отпадают. Убежали с этой девушкой. В Одессе есть пастор и папа. Они оба были в протестантской церкви, они начали русскую церковь. Тот пастор только что закончил школу в Швеции. Приехал таким помазанием и знанием. Еще не год после библейской школы упал в грех членом церкви. Пастор начал жить человеком церкви. А потом его папа, который это видел, взял контроль у него. Взял, слава Богу, что у него папа, он тоже проповедник. Он начал быть пастором в Одессе. Еще год не прошел, он тоже упал в грех. Уже папа тоже. В одной церкви другую женщину. Представляете себе, что творится? То, что я рассказал вам, это должно подсказать. Что это не может быть слабость человеческая просто. Это не просто слабость человеческая, это дух нечистоты, который атакует людей. Это есть бес, который дьявол назначает, чтобы бороться против мужей Божьих и жен Божьих. Я говорю о мужчинах. Я знаю женщины такие, которые есть лидеры домашней группы. Приходят на встречу в домашнюю группу, их подчиненные, лидеры домашней группы. К ним ходят. Как вам всем ходят в домашнюю группу? И вместо чтобы она учила, это не начинается сразу, которые падают в грех с членами домашней группы. Слишком грязно говорит о таких вещах. И вы не можете смеяться. Библия говорит, кто думает, что он стоит, пускай будет осмотрительно, чтобы не упасть. Молитесь и бодрствуйте. Мы все должны молиться и бодрствовать. Может быть, это не твоя слабость. Может быть, ты никогда не упадешь в это. Но есть другие искушения, которые идут на лидера. И это не потому, что ты плохой. Многие из этих ребят никогда не грешили, даже до уверования. Многие из них даже никогда не попали в подобный грех, даже до уверования. Но когда они стали лидерами, атаки усилились, а их молитвенная жизнь, может быть, ослабилась, или у них не была поддержка молитвенная, которая нужна. И дьявол очень такие случаи. Можно рассказать такие много маленьких случаев в церкви. Я рассказал вам только о таких крупных, потому что дьявол заинтересован, конечно, больше, чтобы крупные деревья упали. Потому что если маленькая трава падает, то это не заметно никому. Но когда деревья падают, это очень много шум, и еще берет с собой очень много урон вокруг. Дьявол заинтересован атаковать именно лидеров. Поэтому будьте осторожны в этом направлении. Я вам скажу, каким образом вы можете себе помочь, как освободиться, как избежать таких вещей. Во-первых, это не начинается крупным грехом сразу. Так не бывает. Так не бывает. На женщин, я был в другой церкви недавно. Говорит, я из верующей семьи, мне 35 лет, я не могу подойти к своему пастору, но я хочу тебе рассказать, помолись за меня. И она начинает бить святое, меня изнасиловали. Я говорю, это ложь, тебя не изнасиловали. Но это женщина, которая хочет евангелизировать мужчину. И встречается мужчина один слишком долго. И дьявол просто войдет и приберет вас обязательно силой. Но есть предусловия к этим всем событиям. Первое, то, что мы смотрели, похоть. Если у тебя похоть уже, как у Самсона, это опасно. Делай что-нибудь об этом. Если ты уже не сможешь ничего делать об этом, что такое похоть, вожделение? Значит, ты видишь женщину или мужчину, и ты уже прелюбодействуешь этим человеком в своем сердце. Это опасно, и тебе надо освободиться, как одержать победу над чувствами и мыслями. Я думаю, что это поможет вам. Но если это уже не поможет, вы должны подойти к кому-то из лидеров, помолиться вместе с вами, освободиться. Это с одной стороны. С другой стороны, какая еще проблема секса? То многие лидеры имеют проблемы, это начинается с маленькими проблемами. Либо вожделение ока, либо мастурбация. Это народе, вы называете здесь анонизм. Если у вас проблема анонизма или мастурбации, это тоже грех. Сексуальная нечистота. И многие из вас, потому что вы женаты или вы замужем, вы таким образом удовлетворяете себе. Это пойдет больше этого. Дьявол вас будет обманывать, что мастурбация никто не будет знать, может быть, это еще не доказано, что это грех и так далее. А потом с этой стадии он тебя привлечет еще в хуже стадии. И ты не будешь знать, когда это произойдет. Начинается с мелочами. А Джимми Сварк, наверное, вы слышали. Он был спасен еще с 11 лет.
верующие 8 лет. 8 лет были верующими. Он даже не жил с женщинами, до того, как он стал проповедником, женился и так далее. Но у него была проблема в его жизни, которую многие не заметили. Не могли даже догадаться. Он любил смотреть порнографические фильмы и книги, чтобы никто не видел. Если у вас есть эта проблема, это есть предусловие. Маленькие вещи, которые приводят к таким огромным. Дьявол его не трогал, пока он не стал самым первым евангелистом мира. Он был самым сильным евангелистом мира вообще. Он был самым сильным проповедником. Дьявол его пропустил. Но как только что он стал всемирно известным, вот, теперь был шанс. И он упал, весь мир услышал. Я даже не слышал о нем, потому что я был неверующим. Я не слышал о нем вообще до его падения. Но как только что он упал, я сразу услышал о нем. Представляете себе такое? Даже русский здесь, я по телевизору здесь слышал о нем. Представляете? Потому что дьявол тебя не возьмет, пока ты еще на стадии мастурбации или порнографии. Дорогие мои, давайте будем что-то делать с нашими глазами или с нашими желаниями, пока наши желания не разобьются с нами. Если ты что-то не сделай против, если ты что-то не сделай об этом, у меня была такая проблема. Я уже был верующим. Правда, я говорю вам. Я уже был верующим, и я знал, что Бог меня призывает на служение. И я говорю: Господь, я не начну служение, если ты меня не освободишь от этого греха. Потому что я понимал, что всю жизнь ты всегда будешь видеть кого-то, кому тебе нравится, Если ты имеешь власть над похотью, власть, если ты освобожден от мастурбации и анонизма, ты можешь смотреть на девушку красивую, ты можешь даже любить человека и не попасть в грех, зависимость от этого. Ты можешь просто благодарить Бога за него и просто уйти от этого. Но если ты не свободен, если ты не имеешь контроль над своим чувством, дьявол тебя будет доставать очень крупно, очень серьезно. Ты будешь мучиться. Если вы занимались мастурбацией или что-нибудь, там уже в эти вещи чувства вины, которые вас будут следовать. Но это еще мало, потому что дьявол ждет время, чтобы вас толкать в более крупный грех. Порнография, и когда он упал, даже это его братья, верующие, потому что он занимался много критиками, критиковал всех. А люди верующие, которые он критиковал, люди решили отомстить каким-то образом. Они нанимали, по-моему, проститутки, чтобы его уловить. 2 года проститутка следовала за ним. И уловила, конечно, в конце концов. Уловила его. И они снимали это все видео. Знаешь, что дьявол делает? Я слышал, что это верующие это организовало. И они показали это по всему миру. Вау! Jimmy Swaggart, евангелист, который приводит покаяние, который проповедует против греха в таком ситуации. Это был скандал мирового масштаба. Это был такой скандал, до сих пор Америка не может забыть об этом, или простить. И его друг, который организовал это, он тут же попал в тюрьму, потому что Jimmy Swaggart тут же организовал, нанял другого детектива, чтобы его... Короче, один грех всегда порождает еще хуже. И сексуальные грехи, это тебе надо быть свободным мысли, тебе надо быть свободным внутри. Если ты не свободен, ты всегда можешь падать. Допустим, я как пастор вижу людей, если Бог меня не освободил от этого, могу каждый день пасть в грех, если ты человек не свободен. Но я вижу людей, я как пастор должен общаться с вами, я люблю вас на самом деле. Но если я буду принимать эту любовь, как плоскую любовь, может быть крах человека. Многие меня тоже любят, и многие не понимают, даже требуют, чтобы это была плоская любовь. Ты должен иметь тактику и мудрость Божью, чтобы найти, как лидеры тоже, вы должны это сознать. И быть свободны, совершенная свобода. Может, первая книга наша, которая видит, это должна быть книга именно об этом. Потому что слишком много верующих страдают от того, что они не умеют контролировать свои чувства и мысли. Слишком много верующих во всех церквях страдают и мучаются от этого. Много верующих живут в мастурбации. Много верующих живут в вине, осуждение каждый день, постоянно. И не знают выхода от этого. Поэтому я уже начал писать эту книгу, как освободиться, как иметь контроль над своими чувствами. Я знаю, как Бог меня освободил. Поэтому, как пастор церкви, я заинтересован, чтобы каждый человек в нашей церкви был свободен. Я имею опыт в этом. Конечно, понимаю любой человек, который попадет в такое. Потому что лучше тебе разобраться с этим грехом сейчас, пока ты еще под кем-то, чем когда ты станешь лидером. Тогда будет очень нелегко освободиться. Или признаться даже тогда. Потому что это бес. Ты сам не можешь сражаться с бесом. Там духовный уровень. Давайте будем свободны. Это искушение, которое идут против служителей Божьих, лидеров.
это начинается откуда-то. Не просто так приходит, не просто так начинается, не просто один день, что, человек упал, и так далее. Это на возрастание идет откуда-то. И многие из этих пасторов, которые упали здесь на Украине, когда мы смотрим, что они говорят, всегда говорят о том, что их жены виноваты. Почему они говорят? Потому что у них были проблемы, будучи пастором, проблемы в семье, и они привали это. Это тоже была одна из причин. Если у вас есть какие-то проблемы в семье, дьявол будет отлично использовать эту ситуацию. Он начнет тут же показывать другие лучшие сестры в церкви. Однажды я задал одному пастору американскому такой вопрос. Потому что я не мог понять, почему пастор влюблялся в секретарь в Америке. Тут это они влюблялся в лидера прославления. В Америке это в секретаря они влюбляются. Секретарь. Каждый пастор почти живет своим секретарем. Я спросил у одного пастора, почему так происходит? Он говорит, ты знаешь, Sunday, я уже пастор, и я уже был в этой ситуации. Я тебе могу сказать полностью, как это происходит. Поэтому я говорю, что если у вас какая-то маленькая проблема в семье, это не разрешенное, это может привести к большим проблемам, неприятностям. Он говорит, представляй тебе такую ситуацию, что ты стараешься, но твоя жена не всегда тебя понимает. У вас часто бывает, может быть, разногласия или что-то, какие-то непонимания дома. Каждый день ты должен идти на работу. И каждый день ты видишь твою секретарку, которая тебя прекрасно, полслова, она уже тебя понимает. То есть, получается, у вас больше единства с ней, чем у себя дома. Со временем дома не хочется идти, ты хочешь больше работать в офисе, больше проводить время с секретарем. И он говорит, кем ты больше проводишь время постоянно, ты скоро обнаружишь, что это уже твоя семья почти. Ты маленькие проблемы дома, вырастают на шее такие. Я понял, что надо разрешить пока на маленьком уровне. Надо разрешить. Он говорит, и то же самое группа представления. Что ты приходишь в церковь, начинается служение, и ты можешь втечь в духе. Потому что это человек, который ведет группу представления, знаешь, какую песню включить тебе. У нее есть тоже помазание. И когда она там, она под помазанием. Это уже не она, это уже не ее естественная красота. Это уже Божье помазание, которое дает ей славу, облекает ее в славу. И когда ты это видишь, ты говоришь, вау, какое единство, какое помазание, какой дух у нее есть. Ты начинаешь вожделеть это. А вожделение — это начало, это все. И все. Мы должны освободиться, мы должны быть свободны. Мы должны освободиться. Чистота — наша сила. Я знал, что это такое. Я был 10 лет верующим, и я не жил с женщинами. Я был не женат. Поэтому я знал, что это значит. Многие из меня живут с мужчинами, может быть, год или 2 года. Может быть, полгода. Я был 10 лет, такая ситуация. И поэтому я попал в это положение. И я вынужден служить Бога. Господь, сделай что. 10 лет я жил один. Поэтому попал в эту зависимость. Но Бог может освободить. Аллилуйя. Но начните корни, именно с самого начала. Когда только что начинает возрастать, зруби это. Если ты думаешь, что ты не можешь что-то делать, я вам скажу, очень многие люди думают, что когда они поженятся, прекратят делать мастурбацию и так далее. Это нонсенс. Просто женать людей. Если ты не освободишься, у тебя будет жена в комнате. Ты пойдешь в туалет, чтобы делать мастурбацию. Потому что ты связан этим. Вопрос не то, что ты женат или не женат, это не тебя не освободит. То, что тебя освободит, это быть свободным в духе. Аллилуйя. Второе искушение после прелюбодеяния — деньги. Дьявол использует деньги, чтобы связать людей помазанников Божьих. Обычно ты думаешь, что ты свободный от денег, что деньги не могут меня контролировать. Это пока у тебя их нет. Когда они придут массами, толпами, тогда ты поймешь. Когда я опять только начать церковь в Минске, то, который я был пастором до того, как я приехал сюда. Однажды я молился ночью один, и Бог мне сказал, Sunday, я никогда не слышал это вообще. Даже свидетельство такое еще не слышал. Бог говорит, Sunday, не имеет дело с деньгами. Он меня шокировал. Как это я буду лидером, буду пастором, я не буду иметь. Но Sunday, не имеет дело с деньгами. Если ты хочешь иметь полноценное служение, успешность, не имеет дело с деньгами. Назначай людей, которые будут этим заниматься, и не хранить деньги, не держать деньги. Я могу иметь дело с документами, но не с деньгами. И меня это так помогает сейчас. Потому что раньше я начал церковь, мне получали зарплату. Сейчас для меня это все равно, сколько я получаю.
Потому что когда я получил маленькое совсем, мизерное, я также и живу сейчас, когда я уже получил хорошую зарплату. Я также и живу, мне это не влияет, у меня нету мания, что иди в магазин, покупай то, я уже освободился от этого. Видите, Бог очень насильно, чтобы ты освободился от таких вещей, прежде чем тебя благословит. Да, конечно, я забочусь о том, что я хорошо выгляжу, но мне абсолютно все равно, сколько стоит, что я одеваю и так далее. Это должно быть оружие, чтобы, но только чтобы прославить Иисуса сейчас. Когда Бог мне это сказал, я думал, Господь, но у меня нет проблема с деньгами. И Бог мне сказал, у тебя сейчас нет проблема с деньгами. Но тогда через твои руки буду проходить очень много денег. Через твои руки. Да, через твои руки. И как пастор это говорит, если я хочу иметь даже $10,000, хотя бы 2 месяца, я могу иметь. Законным способом, чтобы вы не смогли что-то делать против. Законным способом. Законно все. Я могу оправдать себе. То кассеты я продаю или что-то такие вещи. Я могу найти оправдание все. Это не ложь, не обман, не фальшь, ничего. Законным способом. Но я знал, что если я буду это делать, ставить на первом месте деньги, финансы. Я лучше буду жить в голоде, чем компенсировать свою совесть. Потому что я знал, что это один способ, как люди падают. Допустим, я не могу ехать домой сейчас. Это уважительная причина. Я уже 5 лет не был дома. А каждый месяц мы даем деньги миссионерам, другим церквям, $100 мы даем. Каждый месяц другим благословения. Не менее $1000 каждый месяц. А я не могу ехать домой. Как пастор, я мог бы сказать, но я еще не ездил домой 5 лет, и я сам подпишу себя. Это трудно делать, совсем. Но если ты любишь Бога, и ты любишь себя, вроде бы безобидное место, вроде бы безобидная вещь, но с этого маленького начала, как дьявол тебя уловит, клуб надо делать. Потом ты начинаешь думать, что вообще-то я уже пастор такой большой церкви, мне надо уже на Мерседес ехать. О, купи Мерседес, сколько стоит? $50,000, купи его. Мне уже надо вилла себе строить, потому что деньги будут идти. Ты должен иметь победу над деньгами. Ты должен иметь победу. Только когда ты будешь иметь победу над деньгами, только тогда Бог тебе даст деньги. Аминь. Но когда у тебя нет победы над деньги, Бог тебя не даст. А потому что у тебя нет победы над ними, тогда тебе придется воровать их. У тебя нет контроля над деньгами. Деньги еще тебя контролируют. Бог тебя никогда не даст. А если ты будешь все равно стремиться к этому, значит ты воруешь, получается. А если ты будешь воровать, консеквенция ты впадешь. Но если Бог тебя очень даст деньги, Бог сначала ждет, пока ты полностью не освободишься от мания деньги и от контроля денег. Когда ты полностью освободишься, тогда Бог будет знать, что те деньги, которые Он тебе даст, ты сможешь и ты обязательно будешь использовать их таким образом, как Он хочет, чтобы ты использовать. Допустим, мы получаем зарплату, думаю, 25 или 30% нашей зарплаты мы даем. Потому что это нет проблем для нас делать. Потому что Бог знает. Поэтому Он дает нам такую зарплату. Потому что Он знает, ты сможешь тогда делать. Это зарплату, не то, что ты хочешь, а то, что Он хочет. Тогда Он может тебя доверять. Деньги даст. Я знал, что вы чувствуете. Я чувствую это в зале, что очень многие люди чувствуют самоуверенность какой-то. Что у меня никогда не может быть это проблема. У меня это проблема нет. Вы можете это не знать. Но вы можете очень быстро себе открыть это попозже. 1 Тимофея 6 глава 8 по 10 стихи. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. Мне задаю вопрос, что я имею в виду? У меня был грех вожделение глаз мой, или у меня был грех мастурбации. Я хотел сказать, что у меня был грех не только вожделение глаз, у меня был и то, и другое. Да, это то, что у меня был. Бог меня освободил и от того, и от другого. Если вы делаете мастурбацию, точно у вас вожделение глаз. И если у вас пока нет мастурбации, у вас вожделение глаз, я вам могу пророчить у вас, что это приведет к мастурбации. Так что не готовьтесь к этому. Лучше освободить, пока это еще не дошло. Хорошо, ничего. Но мы говорим сейчас о деньгах. 6 глава 8 по 10 стихи. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. Довольствие в жизни верующей, удовлетворение твоей жизни должно прийти. Именно когда ты имеешь пропитание и одежду. Дорогой мой, если ты не доволен финансово и материально на уровне пропитания и одежды, ты не будешь доволен, когда ты будешь получать $200 в месяц. Ты сейчас думаешь, что у меня нету, у меня только $200, у меня нет, тогда у меня будет большая зарплата, тогда я буду доволен. Нет!
Este te ishon davole malikom. Tene bude davole когда у тебя большой. В Америке, брат, приехал с Америки. Или в Западной Европе. У них больше зарплаты, чем здесь. Даже в церкви там материализм. Когда я иду на Запад, я даю больше деньги пожертвования в церкви, чем они дают. Я получал здесь купоны. А они не могут дать Богу $5 пожертвования. Они дают по одному. А я им звоню. А у них дешевле звонить оттуда-сюда. Допустим, 1 минута здесь, это $2,5 стоит. Отсюда-сюда. А оттуда-сюда $1,5. А они не звонят. Они не жаждут. Не заметно. Они говорят, дорого звонят. А мы не получаем купоны. И звоним. А вы, то есть это контроль. Они не заметили, когда они попали, допустим, бензин. Здесь дороже, чем в Америке. Бензин. А в Америке, когда я был там в Канаде, я верующим покупал, которые меня возили, я им покупал бензин. Потому что они всегда жалуются. Бензин здесь получал по 1000, 2000. У меня очень много друзей на Западе. Они могут мне звонить. 1 цент дороже, чем там. 2 цента здесь дешевле. Nonsense, контроль. Они мне говорят, Пастор Сандей, вы будете звонить или вы будете писать письмо? Наверное, вам нужно писать письмо. Я говорю, что для меня это не играет роль, сколько оно стоит. И я ощущаю, что вы тоже выработали себе такой принцип. Деньги не важны. Важны, если я хочу это, если более будет, чтобы я приобрел это или нет. Если я хочу это, если это мне нужно, я хочу знать, сколько это стоит. Я только хочу говорить Господу. Я говорю Богу, Господь, эта вещь мне надо. Оно стоит сколько-то, я не хочу знать, но если это мне надо, ты способен мне дать. А если оно стоит так, у меня нет денег, хорошо, слава Богу. Я проповедовал там, я говорю, вы здесь имеете все, и вы еще жалуетесь. Приезжайте к нам на Украину. Мы будем вам делать пожертвование. Nonsense. Поэтому мы решили делать пожертвование для них. Мартин приехал из Швеции. Он вышел здесь на сцену и говорит, может быть, кто-то из вас хочет не покупать билеты, чтобы ездить в какие-то страны, Гаити и так далее, чтобы проповедовать. Он думает, что здесь лишние деньги на Украине, в Швеции нету лишние деньги. Я представлял себе, что я пойду в его церковь, и я начинаю говорить, покупайте мне билеты туда. Это Бог мой источник. Если мне надо билеты, я прошу Бога. Потому что люди, которые живут на Западе, у них есть эти деньги. Он же вам сказал, что он один из самых больше оплачиваемых человеков в Швеции, пасторы. То есть у них есть эти деньги, но они не свободны от них. Поэтому Библия здесь говорит в этом стихе, 8 стих, имея пропитание и одежду, будем довольны тем. Если ты не доволен, когда ты только от пропитанием и одеждой, ты никогда не можешь быть доволен. Если это такой, который всегда ропщит и жалуется, что у меня нету зарплаты, я живу побере, или у меня только $20 в месяц, и так далее, и так далее. Это значит, ты еще не готов для увеличения. Бог не может тебя понять тогда. Но когда ты умрешь на зарплате вообще, и будешь знать, что Бог есть твоя зарплата, что Бог есть твой источник, тогда Он тебя будет давать пропитание и одежду. Будем иметь пропитание и одежду, и будем довольны этим. Многим вам неприятно это слушать. Вы хотите только слышать, наоборот, что, давай, больше, тем больше, дано и будет давать верою, много и так далее. Да, это правильно, что давай и дано будет тебе, но довольство, удовлетворение должна быть еще, когда минимально, мне все равно. У меня было, вы знаете, 15 костюмов. Я одевался, я работал о себе хорошо. И у меня было 15 костюмов, комплект. Бог мне очень много научил через краши, которые были. Бог допускал эти краши все, чтобы они меня не контролировали. Чтобы я мог освободиться. Когда я стал свободным, тогда он начал мне давать контроль. И эти костюмы, которые остались, в течение 3 месяцев, я дал людям 6 костюмов. 6. В течение 3 месяцев. Потому что Бог это мне вынудил. Я должен освободиться от этого. Пока ты это видишь свое, как свое. Ты не сможешь давать, ты не сможешь даже получить. Поэтому удовлетворение должно быть на уровне пропитания и одежды. Если ты не доволен на этом уровне, ты на опасном поприще, дорогой. Даже если Господь тебя поднимет, а Он даже тебя не поднимет. Потому что Он не хочет, чтобы ты упал потом. А ты можешь подняться, ты можешь себя поднять пока. Ты себя понимаешь. Поэтому освободись от этого. Прими решение. И таким же образом, если у тебя есть эта проблема, иди покайся кому-то. Потому что ты можешь сам попытаться, ты можешь пуститься, ты можешь молиться, а потом Господь освободи меня.
И он может тебя освободить, но если ты постишься, ты молился, ты все, ты не свободный, тогда приди к своему пастору, приди к старшему себе, покайся ему, пускай он молиться молитва освобождения для тебя. Нужно освободиться от таких вещей. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем, а желающие обогащаться падают в искушение и в сеть, и во многие безрассудные и вредные похоти. Безрассудные и вредные похоти. Кто падает в вредные похоти и безрассудные похоти? Те люди, которые имеют желание обогащаться. Почему они имеют желание обогащаться? Они хотят обогащаться, потому что они недовольны тем, что они имеют, во-первых. Я тоже хочу обогащаться. Я лично, я бы хотел обогащаться, хотел стать богатым. Но я уже такой стадий, что богатство, которое я ищу сейчас, уже не для себя. Если я буду богатый сейчас, моя жена всегда это говорит, Господь возвышает нас до такой степени, она дала Богу обет. Что, Господь, я хочу дожить до такого, что я буду давать тебе 90%, у нас будет остаться только 10%. Это то, что мы хотим. Тем больше у нас зарплата возрастает, тем больше десятины мы даем Богу. Мы хотим дойти до такого, что у нас останется только 10%. А Богу, это человек, который свободен от контроля денег. Но человек, который желает, который хочет стремиться к своему богатству. Человек подвергает себе опасности. Какие опасности? Вы видели здесь? Искушение, вредные похоти будет, во-первых. Похоти. Что такое похоти? То же самое, как есть похоти у женщин и мужчин. Таким же образом есть похоти к материальным вещам. Вы видите, что часто вы ходите в магазины. В любое время, когда я раньше ходил в магазин, либо сум, либо гум, они всегда забиты народом. Что, люди не работают, никто не работает. Потому что люди мир это, движим именно этой похоти. Люди даже убегают с работы, только чтобы ходить по магазинам. Даже у них нет деньги, они хотят смотреть, только глазами кушать, и то, что там. Они движимы похоти. Они, которые эти вещи вообще-то нормально иметь. Хорошо иметь хорошую машину, хорошо иметь хороший дом. Но не через похот. Но человек, который уже себя имеет эти вещи, будет иметь искушение. У него будет, во-первых, сеть. Дьявол таким образом, через это желание обогащаться, ставит сеть, уловку. А эта уловка, есть некоторые из нас, я слышал об этом, они говорят, я пою в церкви, или я буду порядка, почему меня не платят. Человек не знает, что он сам себя ставит уловку. Сеть себя ставит. Наоборот, даже если тебя предлагают деньги, ты должен говорить, что не. Уловка, сеть дьявола, когда человек желает обогащаться, и попадает в сеть и во многие безрассудные и вредные похоти, которые погружают людей в бедствие и пагубу. Такие вещи всегда вводят самоубийство, к бедствию и пагубу. Это происходит в миру каждый день. Многие из вас, вы знаете, такие люди. Люди в миру, которые хотели обогащаться, бизнесмены. Результат два конца для них. Все бизнесмены, которые сейчас процветают, они для себя хотят приобрести это богатство. У них только два выхода. Бедствие и пагуба. Многие из них будут стремиться всю жизнь, заработать, красть и убить, чтобы это делать. Но когда они наконец-то приобретут, это разбьют себя в этом же самом БНД. А что с этим человеком случится? Он разбился. 10 лет он страдал, делал мучился, чтобы купить эту машину. Потом разбился на нем. Пагубы. Бедствие. Что такое бедствие? Он делает все, он уже в глаза человеческие. Он уже человек, все. Он уже приехал, человек, который уже все. Уже у него все есть. Родины. И вдруг банкротство какое-то. На него налетает все. И мафия, и кредиторы, и все. Со всех сторон. Человек, который двигался тысячами, сотнями тысячами долларов. Вдруг в один день становится великим. Человек, который прятится куда-то. Бегает, укрывает от кредиторов и от мафии. Его же друзья, которые вместо делать, они теперь будут нанимать людей. Мафии, чтобы расправиться с ним. Бедствие. Вот что такое бедствие. Подобные случаи вам известно? В нашей церкви даже есть такие люди. Многие люди, бизнесменов, приходят в церковь, когда именно бедствие уже началось. Друзья обманывают их, воровали их деньги и так далее. Бедствие. Но когда человек желает это иметь для тебя. Это неплохо желать иметь, чтобы Бог тебя благословил. Но Бог благословляет тебя, чтобы ты мог благословить других. И Божья работа. Поэтому деньги просто, ты думаешь, что прелюбодеяние это единственный грех, который есть. Или искушение, которое есть на проповедников, или на лидеров. Есть деньги, контроль деньги тоже. И очень многие
пасторы, особенно здесь на Украине, они не пасторы вообще. Они контролируемы финансовыми спонсорами за рубежа. Очень многие пасторы сегодня не имеют права голоса даже в своей собственной церкви, потому что аппаратуру им покупают. А кто дает деньги, то и диктует музыку. Многие люди, они так называемые пасторы, но диктуют, потому что они должны попасть в зависимости от денежных. Когда мы начали эту церковь, люди, которые были с нами в начале, вы знали, как мы крутились. Очень, до сих пор мы крутимся. Но слава Богу в этом направлении. Лучше, чтобы Бог сам поднимал среди нас своих бизнесменов, чем без зависимости от кого-то бы не было. У нас есть ведение, которое будет стоить $1000. Я не жалуюсь на Бога финансово, что Он не благословляет эту церковь финансово. У нас как минимум было наши затраты. Дошло до $60,000. Это на Украине. $60,000. Мы использовали эти деньги для чего-то. Есть отчет, когда ТОВ благословил нас. И вы не можете нам верить. Каким образом? Это Бог сам это делает. Когда Бог поднимает, это лучше, дорогие мои. Наша церковь сейчас, это не маленькая организация. Если мы были фирма коммерческая, мы были с большим аппаратом. Но мы не стремимся к этому, мы даем, чтобы церковь Божья процветалась. А это еще начало. Мы достигнем $1,000,000 во имя Иисуса. Если ты будешь верить Богу, если ты будешь доверяться Богу, Бог знает, как поднимать тебя в свое время и нужное время. Бог есть наш источник. И пускай Он будет твоим источником. Пускай Он будет твоим. Когда люди приходят ко мне в церковь, они хотят устроиться на работу, чтобы получить деньги и так далее. Я не даю им деньги. У меня такой принцип. Кто просит деньги, не дать. А кто не просит, тому давать. Твердый принцип. Если ты просишь, Бог мне не сказал. Скажи Богу, пускай Он мне скажет. Ты помогаешь Богу. Пускай Он лучше мне скажет. Не ты. И я думаю, что вы должны упражняться тем же самым принципом. Да, есть какой-то факт, что надо сказать свои нужды. Если ты не скажешь, никто не будет знать об этом. Но ты можешь сказать свою нужду, но не просить деньги у кого-то. Если ты сказать свою нужду, есть некоторые люди потихонечку говорят, ты знаешь, мне надо купить туфли, мне надо купить то, мне надо заплатить за квартиру. Я делаю вид, как будто я не слышал. Я сознательно делаю вид, как будто я не слышал. Потому что я хотел знать, они просто говорят нужду, или они хотят у меня что-то просить. Я говорю, да? О, жалко. Я жду. Если они скажут, тебе не мог мне одолжить сколько-то, я понял, что это человек, он маленький человек, его вера маленькая. Возьмем Бога как свой источник. Не было такой случая. Начало этой церкви, чтобы я спустил даже копеек у кого-то, не было. Не было случая. Мы даже не одолжили даже ни $1. Хотя мы тратили все, но вовремя. Все всегда ровно. Потому что на ночной молитве мы молимся, мы призываем все, мы платим цену за это в духовном мире. Мы не только спим и Господь благослови, аллилуйя. Когда ты знаешь своего Бога, ты будешь знать, что золото и серебро принадлежит Ему. Все принадлежит Ему. И Он способен тебя содержать. И Он знает, как лучше и когда это делать. Конечно, я не говорю о том, что вы должны устраиваться на работу и говорить, что я не буду просить зарплату. Глупец совершенно. Если ты идешь на работу, конечно, ты идешь чтобы зарабатывать деньги. Я не об этом говорю. Я имею в виду, когда ты служишь Богу, то ты должен, на первом месте должен стать любовь к Богу, а не то, что это служение тебе даст. Я не говорю о работе вашей, но я говорю, что не будьте контролируемыми деньги. Почему это опасно? Слишком много людей, слишком много лидеров сегодня зависимы от денег. То есть деньги сейчас контролируют. Нам Бог сказал, начать церковь в Москве. Чтобы начать церковь в Москве, нам надо хотя бы только для того, чтобы начинать, чтобы делать евангелизацию. Понадобится там не менее $5000. Только для первой недели и так далее. И каждый месяц, чтобы поддерживать это, нам надо, может быть, $1000, как минимум, потому что в Москве дорого, чем здесь. Это первые 6 месяцев. Когда Бог мне это сказал, я не начинал просчитать сразу, Господи, это же слишком дорого и так далее. Если бы я сказал, это слишком дорого, это значит, деньги меня контролируют. Не Бог меня контролирует. Бог сказал, иди стой, а ты говоришь, что это дорого. Кто твой Господь, деньги или Бог? Это то, что Бог меня очень рано учил. И поэтому я не спрашиваю, сколько что-то стоит и так далее. Я могу говорить, я не могу купить. Я могу говорить, мы еще не готовы купить, потому что я еще не слышал свидетельства своего духа купить это. Поэтому я не буду спешить это. Но если я слушаю от Бога,
то я иду на это. Аллилуйя. Очень многие люди могут делать что-то, потому что они контролируют деньгами. Кто-то говорит, я получал по $20 в месяц, я не могу куртку себе приобрести. Я уже 5 лет хочу в этом самом куртке. Но почему ты ходишь 5 лет? Откуда уже брать деньги? Ну откуда? Они думают, что они говорят правильно. А я думаю, что человек не знает свой авторитет. А я говорю, сколько стоит куртка? $400. Куртку $400? Сколько тогда ты получаешь в месяц? $200. А откуда ты тогда у тебя хватило? В том-то и дело. Твоя зарплата – твой источник, а Бог твой источник. Если он знает, что это, я не говорю, потому что у меня это стоит $300, а у меня только $200 в месяц, я не буду это купить, потому что это слишком дорого. Это значит, деньги меня контролируют. Но я нуждаюсь в этом. И я уже поговорил с Богом об этом. И я имел свидетельство внутри, то Бог уже, чтобы я это приобрел. Я говорю, Господь, сделай чудо, я призываю это $400, помимо моей зарплаты. И это они придут. Это значит, ты, Господь, ты контролируешь деньги тебя не контролируют. Вы видите разницу, что я говорю? Деньги созданы для тебя, для твоего потребления. Ты не создан для употребления деньги, чтобы деньги тебя футболировали. Да, есть очень многие вещи, которые ты не можешь приобрести сейчас. И я тоже. Очень много вещей, которые я не могу себе позволить, потому что это еще не время. Я не могу говорить, что потому что я контролирую деньги, я должен говорить, хорошо, дай мне BMW сейчас, дай мне дом сейчас и так далее. Всему свое время. Когда время придет, Бог мне это положит на сердце. Конкретно. И я буду призывать, и это придет. Деньги. Они не виноваты, да? Деньги не виноваты, это человек виноват. Библия говорит, любовь к деньгам, 1 Тимофей, 6 глава, 10 стих. Ибо корень всех зол есть треболюбие, которому предавшись, некоторые уклонились от веры и сами себя подвергли многим скорбям. Дорогие мои, если ты будешь любить деньги, если ты любишь деньги как верующий, ты решишь любить, то, что с тобой произойдет. Библия говорит, что серебролюбие есть источник всех зол. Посмотрите миру. Все зла, то, что происходит в миру, если вы ищете источник этих зла, вы найдете их в деньгах. Деньги есть источник всех зол. Поэтому, если ты будешь любить, будучи верующий, если ты полюбишь, если твое сердце отогатеет за деньги, если твое сердце, значит, тайно, любит деньги. Хочешь, не хочешь, ты начнешь делать зло. Это приведет тебя к злу. Заметьте, это первый признак. Ты начнешь делать зло. Ты говоришь, я не верующий, как я могу делать зло? Я не знаю, но как это произойдет? Это во-первых. А потом, которому предавшись, некоторые уклонились от веры. После этого, ты уклонишься от веры, в конце концов, ты упадешь от Бога. Второе, то, что произойдет, если ты любишь деньги, и сами себя подвергли многим скорбям. Третье, то, что произойдет с тобой, ты сам себя подвергнешь многим скорбям, очень многим скорбям. Неприятности за неприятности будут следовать за тобой. Такие люди очень много в нашей церкви. Они пришли в церковь, у них ничего не было. Молились, выпрашивали у Бога. И каким-то образом они начали процветаться, то есть жить хорошо и лучше. Как только что у них дело пошло на улучшение, они пропали от церкви. Вещи произойдут с ними. Они начнут совершать зло, во-первых. Второе, они отпадут от веры, и многие из них уже отпали от веры. И после этого, что с ними случится, они будут иметь постоянные неприятности до могилы. До смерти их будет преследовать неприятность. Поэтому, если у тебя есть любовь какая-нибудь к деньгам, верни это твоего сердца. Но заметьте, я не говорю о том, что нельзя иметь деньги. Но ты должен иметь контроль над деньгами. Ты должен контролировать деньги. Деньги тебя не должен контролировать. Твое сердце должен принадлежить Господу. Деньги не должны иметь место в твоем сердце. Дай твоему cerebru или деньги, ты, в конце концов, начнешь делать зло, ты отпадешь от веры, и наконец-то ты привлечешь к себе много неприятностей. Следующая проблема, которая есть у духовных руководителей. Это очень тяжелая тема, мы рассмотрим сегодня. Допустим, я, когда еще был молодым верующим, я слышал эти темы. Поэтому я не считаю такие вещи в церкви. Либо в библейской школе считаю это. Потому что, когда я слышал, я просто читал книги, и я слышал некоторые из этих вещей, я боялся. Я знал, что Бог меня призвал на служение, но я боялся, что я, наверное, точно не выдержу. Ты можешь бояться, но не надо бояться, ты можешь быть свободным. Лучше быть свободным,
Ты говоришь, что я уже пытался, я уже старался. Да, ты сам старался. Ты не отель никому признал, и чтобы помогли тебе вырваться. Просто будь свободным, стань свободным. И все. Вся проблема решена. Кого сын освобождает, тот воистину свободен. И следующая проблема у духовных руководителей. Тут такая проблема, такое искушение, которое действительно очень тоже лукавое. Это гордость. Слава, гордость. Гордость, любовь к славе или самолюбие. Гордость значит, вы любите, когда человек желает, чтобы его славили, или его признали, или его похвалили, или чтобы ему дали честь. Даниил 4, 29 по 33 стихи. По пришествии 12 месяцев, расхаживая по царским чертогам в Вавилоне, царь сказал: «Это ли не величественный Вавилон, который построил я в дом царства силою моего могущества и в славу моего величия?» Еще речь эта была в устах царя, как был с неба голос: «Тебе, говорят, царь Навуходоносор, царство отошло от тебя, и отлучит тебя от людей, и будет обитание твое с полевыми зверями. Травою будут кормить тебя, как вола, и 7 времен придут над тобой, доколе познаешь, что Всевышний владычествует над царством человеческим, и дает ему, кому хочет». Тотчас и исполнилось это слово над Навуходоносором, и отлучен он был от людей, и ел траву, как вол, и орошалось тело его росою небесною, так что волосы у него выросли, как у льва, и ногти у него, как у птицы. По окончании же дней тех я, Навуходоносор, возвел глаза мои к небу, и разум мой возвратился ко мне, и благословил я Всевышнего, восхвалил и прославил Пресносущного, которого владычество вечное, и которого царство в роды и роды. И все живущее на земле ничего не значит. По воле своей он действует как в небесном воинстве, так и у живущих на земле, и нет никого, кто бы мог бы противиться руке его и сказать ему: «Что ты сделал?» В то время возвратился ко мне разум мой, и к славе царства моего возвратились ко мне сановитость и прежний вид мой. Тогда взыскали меня советники мои и вельможи мои, и я восстановлен на царство мое, и величие мое еще более возвысилось. Очень большое искушение, дорогие мои. Огромное искушение, гордость. Или слава, как в миру говорят. Гордость, неприятная штука. Очень опасная штука. Гордость, когда человек желает приобрести себе славу, неужели Бог? Когда человеку славу, неужели Бог? Посмотрите на жизнь этого человека, этого царя. Он был царем самого такого могущественного государства того времени, могущественной империи того времени. Он построил себе большое здание, большое царство. Но однажды Библия говорит, что он ходил по его царству, по его территории, и видя то, что он построил, он видел, что он сам построил себе эти вещи. Это неплохо. Есть многие вещи, которые вы делали сами, своими руками. И это есть принцип, который действует в миру. Очень опасный принцип. Вы говорите, что, видите, какую церковь я построил. Это я, и видите церковь, это я тут большая церковь такая. Слава Богу, я тут способный парень. Это слава Богу, уже не Богу слава, а это уже слава Сандея. С этим царем так и случилось. Он видел его царство, которое он построил, и он говорит: неужели я своими собственными руками построил себе это великое царство? Он говорит: я уже тут-то. И Библия говорит, что в это время, пока он все еще это говорил, Бог явился ему. 28 стих. Еще речь это была в устах царя, как бы с неба голос. Тебе говорят: царь Навуходоносор, царство отошло от тебя, и отлучит тебя от людей, и так далее, и так далее. Почему? Потому что он не дал славу Всевышнему. Доколе познаешь, что Всевышний владычествует над царством человеческим и дает его кому хочет. Заметьте себя здесь. Этот человек не был верующим всемогущего Бога. Он был язычником. Даже если ты не верующий, даже все то, что ты приобрел, то, что у тебя было, даже до твоего уверования, все равно Бог тебя дал. Потому что если бы Бог тебя не дал силу зарабатывать это все, ты бы был параличом где-то в больнице. Но Бог тебя уберег тебя от паралича, дал тебе знания и способность зарабатывать. И ты зарабатывал и построил большое царство. И ты говоришь: видишь, какое царство я построил себе? Вот я способный. А Бог говорит: потому что ты не дал Богу славу за это. И это вроде бы он законный, вроде бы он нормально, вроде бы он же своими собственными руками это делал, зарабатывал. Как некоторые из нас любят говорить. Но дай Богу славу за то, что он тебе дал возможность это зарабатывать. Если что-то, чем ты можешь хвалиться сегодня,
дай Богу славу за него. Вообще, лучше исключить такие слова я из своих свидетельств. Потому что это есть путь падения. Дьявол тоже так начал. Он говорит, я 5 раз стиха он говорит о себе. И он упал. Гордость. Это есть грех сатаны. Библия говорит нам, что он есть отец лжи. Гордость. Это через гордость. Это начало. И потому что дьявол сам упал через гордость, он очень ненавидит лидеров. И он хочет, чтобы они, лидеры, способные лидеры, чтобы они начали давать себе славу за их достижения. Чтобы они начали хвалиться ими способностями. Вы представляете, даже есть некоторые люди, помазанные Божьи, которые начинают хвалиться помазанием. Как будто это их товар собственный. Помазание, которое у меня есть, дар Дух Святой, который у тебя есть, который действует через тебя, это не твои, во-первых. Это Бог. Но вы не представляете себе, когда вы начинаете общаться вокруг проповедников. Они даже не замечают, что это, гордость. Мое помазание, мое способность, мое дар. Это его был грех. Грех сатаны также. И это очень опасно. Ты думаешь, что ты своими руками зарабатывал. Когда это доходит до Бога, Он лишает тебя этого полностью. Поэтому в Псалме говорит, что гордость предшествует к его падению. Гордость очень опасна тем. Если она уже проникла в тебя, все, значит концепт, что падение уже неизбежно. Падение уже неизбежно. Гордость очень опасна. Однажды я был рядом с одним проповедником, и он молился и говорит, Господь, я молюсь тебе во имя Иисуса. Он не слышал, он не знал, что я был сзади него. Он молился, я запрещаю эту гордость, Господь, это пастор. Я запрещаю эту гордость, я разрушаю эту гордость, я противостою, Господь, освободи меня. Как я полюбил этого брата с того времени. Потому что он видел эту проблему. Потому что большинство гордых людей, они не видят этого. Они не замечают, что они гордые. Они ходят важные, они даже говорят, что другие гордые, а себя не видят. Это болезнь. Поэтому лучше не попасть. А все не начинается вдруг так. Все начинается вот здесь, внутри. Маленький. Когда ты начинаешь восхищаться себе самого, внутри, тайно. Потом это начинается выходить наружу. Ты начинаешь говорить. Поэтому, когда другие уже не восхищаются тобой, ты обижаешься на них. Что мне не дал комплименту, я обиделся. Потому что ты уже себе настроил такую картину внутри. Так гордость, она начинается потихоньку отсюда внутри. Поэтому эти все вещи, они не случайные. Они откуда-то начинаются. Я решил себе так. Лучше буду умолять себя перед людьми, даже будучи пастором этой церкви, не только перед Богом. Библия говорит, что, конечно, хвалиться, пускай хвалиться Господом, но даже перед людьми. Я не хочу ожидать по праву, что вы должны все меня уважать. Если я вижу, что человек, даже если он член моей церкви, не хочет меня уважать, я начинаю обратный вход. Я начинаю его почитать, его уважать. Лучше так делать. Плод будет думать, что это издевательство. Но лучше, чтобы это было издевательство, чем чтобы гордость была тебя. Библия не говорит, что издевательство это предшествует падение. Издевательство не предшествует падение, но это гордость предшествует падение. 1 Петра, 5 глава, 5 стих. Также и младшие повинуйтесь пастырям, все же, починая друг другу, облекитесь смиренно мудрием, потому что Бог гордым противится. Бог гордым противится. Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Бог гордым, что он делает с ними? Когда Бог это мне открыл, я чуть не получил шок в своей жизни. Бог мне показал пример этого Люцифера. Вы можете читать об этом Иезекииль 28 глава, 15 стиха и ниже, по 20 стих. И Бог мне сказал, Сонday, особенно когда у тебя начинается бить успех. Гордый человек, все равно, если он верующий, Дух Святой будет свидетельствовать тебе об этом. Когда у тебя гордость начинается, это начинается в сердце. Но когда ты это не принимаешь, облегчение Духа Святого, но ты все равно двигаешься так, упорно продолжай это делать, тогда Богу необходимо поднять другого человека, чтобы тебя снять с этого места. Видите, он не царство все. Это было его. Но он был неверующим, Бог даже ничего не говорил об этом, потому что это был его.
Но как только что он возгордился, чтобы служило с ним, он потерял даже то, что он имеет право, то, что он имеет по праву. То, что принадлежит ему, он потеряет это. Гордость, он лишит тебя всей твою честь и достоинства. Гордость соберет от человека все, то, что даже он добил до этого времени. Это опасная штука. И Бог даже мне сказал это. Даже если перед Богом ты был самым помазанным человеком, если Бог даже тебя уважал, если Он даже призвал тебе, дал тебе все дары служения, все способности, потому что Он любит тебя. Какое бы ни было пророчество Божье на тебе, на твою жизнь, какое бы ни было предназначение Божье на тебе, то, что Он отел бы для через тебя. Но если ты начнешь гордиться, быть гордым, Библия говорит, гордым Бог противится. Это значит тут же автоматически все намерения, все высокие планы Божьи на тебе превращаются на противостояние. С такой же силой, такой же темпой, как Бог хотел быть поднят тебе. Такой же темпой, такой же высотой Он будет против тебя. Это опасная штука. Гордым Бог противится. Ты приглашаешь, чтобы Он стал против тебя. Ты бросаешь вызов на Бога. О, это не стоит. О, это не стоит. Быть никем и никто, но и быть со стороны Бога. Чем может быть большим, что Бог стал против тебя. Но смиренным Бог дает благодать. От Марка 12, 38, 39 стихи. Последнее искушение, которое мы будем рассматривать, для лидеров, особенно для таких, которые любят получить откровение. Многие люди, я включил одну женщину из нашей церкви. Вроде бы она искренне была, но она любит быть называемым пророком. Да, действительно у нее был дар, пророческий дар. Но когда ты любишь, это все маленького начинается. А тебя Бог дал ей этот дар. Но когда она начинает восторжествовать этот дар, пророческий дар у нее был. Но она хочет, чтобы все признали, что у нее этот дар. Чтобы все признали ее пророком. Она начинает искать и формулировать себе пророчество, откровение, говорит, что Бог сказал, Бог сказал, Бог сказал. А когда ты говоришь, Бог сказал, когда Бог не говорит, ты открываешь себя в духовном мире нечистым силам. Они тебя будут давать откровение и будут тебя толкать, пока ты своей головой не мажешь пенку. Насколько была сильна, это контроль над ней, что она даже не знала, что с ней сделалось. Тщеславие привезло ее к тому, что она контролирует бесом, и она чуть не попала в католический больницу. Вовремя братья поехали к ней. То есть она хотела восторжествовать ее дар, потому что она получает откровение. Она начинает писать эти откровения. Я говорю, хорошо. Я не говорю ничего, они специально. Она не знает, что я ей поддерживаю этим. Она не плохие вещи, она говорит, нормально. Но я не хочу быстро восхвалять ее, чтобы она не возгордилась. Я говорю, хорошо. А она уже говорит, а что насчет это откровения? Что насчет по поводу этого откровения? Что по поводу другого откровения? Поэтому начинает писать больше. Она уже всегда получает писать больше. И начала писать более фантастические вещи. И поехала. Вау. На экспресс. Поэтому не говори, что Бог говорит, когда Он не говорит. Не лги на Бога. Он не обманщик, это ты обманщик. Хорошо. Последняя опасность, искушение лидерам, доктринальные ошибки, доктринальные несоответствующие с Библией, короче. Откровения, несоответствующие с Писанием. Доктринальное заблуждение. Происходит, когда люди слишком пошекивают. Бог сказал, Бог, Дух говорит, Дух говорит. Они не могут говорить два предложения. Дух сказал, Бог сказал. Но говори своими словами. Допустим, все то, что я говорю сегодня, я уже говорю сейчас 3 часа, 2 часа. Я еще не сказал, что Дух сказал или Бог сказал. А сейчас все то, что я говорю все это время, это Божьи слова тоже. Бог мне дал их. Но когда я начинаю говорить так, мне начинает тянуть туда, чтобы обо мне думали, что я получаю откровение. Я говорю, он ищет откровение. Потому что в духовном мире есть 2 силы только. Бог и дьявол. Если Бог не говорит, и говорит, что Он говорит, то уйдешь из его покрытия. Единственный человек, кто тебя подхватит там, это только дьявол. Галатам 2. И есть очень многие люди, люди помазанные, которые раньше были христианскими. Вы слышали о Магомед, ислам. Пророк Магомед, тоже был пророком, на самом деле раньше, он был христианским пророком. Он был верующим христианином. Но из-за его сверхоткровения он ушел в заблуждение. Его исключили, и он начал свое учение. Много таких людей, которые были с Богом раньше, призваны Богом, но потому что они любили дать себе откровение, мормоны и так далее,
они ушли от Бога, и они попали в заблуждение. И очень много таких церквей сейчас в Киеве. Здесь одна церковь, она стала поместная христианская церковь. Это была нормальная церковь раньше. Пастор там даже был заместителем Юрия Гончарова. Это хвалопоклонение. Он тоже из-за откровения, ему делали замешание. Он говорит, нет, это от Бога, это Бог. А он такой чудесный проповедник. Они усваивали дискус по телевизору. Они были крещены Духом Святым, они были нормальными ребятами. Кто-то из них даже пришел в 50-х. Но потом, как занесло, они даже имели прокрытие, но не послушались. Бог мне это говорил, когда наша церковь была год. В Sunday я хочу, чтобы ты поставил себя под кем-то. Чтобы я тоже имел безопасное служение. И я искал, я молился, чтобы Бог мне поставил покрытие. И Бог чудесным образом поставил нас этим строфом. Очень важно. Многие люди любят независимые. Я один, я сам. Они думают, что это положительный характер. Нет. Это не положительный. Это отрицательный. Это показывает не, допустим, насколько ты гордый. И таким людям дьявол найдет им откровение какое-то. Это не смешно. Жалко терять. То же самое Белообразцев, Кривоногов. Говорят, что они тоже начали нормально. Они хотели верить в Бога. Они начали нормально вначале. А потом, как занесло, так и поехали. Галатам 2, 1-2 стихи. Потом, через 14 лет, опять одел я в Иерусалим Варнавой, взяв с собой и Тита. Одел же по откровению. И предложил там, и особо знаменитейшим благовествование, проповедуемое мною язычникам, не напрасно ли я подвязаюсь или подвязался. О чем речь идет здесь? Если вы читаете первую главу, вы увидите, что в первом главе Павел говорит, 11-12 стихи, ибо возвещаю вам, братья, что Евангелие, которое я благовествовал, не есть человеческое. 12 стих. Ибо и я принял его и научился не от человека, но через откровение Иисуса Христа. Он говорит здесь, что Евангелие, которое он проповедует, что это не есть человеческое Евангелие. Он получил это Евангелие от Господа Иисуса Христа через откровение. Но, посмотрите вторую главу. После того, как он получил свое откровение от Иисуса, Иисус сам даже явился ему. Поймите, что Иисус явился Павлу. Он разговаривал с Иисусом лицом к лицу. Иисус сам прямо ему дал это откровение. Но несмотря на свое откровение, которое, несмотря на то, что он видел Иисуса, разговаривал с Иисусом, несмотря на все это, он после всего собрал все это откровение и пошел к старшим братьям в Иерусалиме, чтобы консультироваться с ними. Почему он это сделал? Посмотрите этот стих, пожалуйста. Он говорит, второй стих, ходил же по откровению. Он говорит, он ходил туда по откровению. Это значит, Бог ему открыл, чтобы он поехал, чтобы исправлять. Хотя Бог знал, что это правильное учение он получил. Но Бог сам его направил туда, чтобы мог его поставить под кем-то, под власти, во-первых, и чтобы он мог поставить его в порядке. Каждый человек, его откровение должно быть согласно с общим учением, доктринальное. Поэтому он говорит, одел же по откровениям и приложил там и особо знаменитейшим, что это значит особо известным братьям, лидерам в Иерусалиме, которые известны, то есть старшим апостолам. Он приложил им благовествование, проповедуемое мною язычникам. Не напрасно ли я подвязаюсь или подвязался. Он говорит, не надо это им дать, посмотреть, если это правильно или нет. Чтобы не получилось, что я напрасно подвязаюсь, работаю или подвязался. Видите как? Чтобы не получилось, что напрасно я все это делаю. Он не был самоуверенным. Он был рад починать себя другому человеку. Если ты открыт, если ты чист, ты не будешь бояться этого. Ты не будешь бояться этого. 1 Тимофея 4:1. Дух же ясно говорит, что в последние времена отступят некоторые от веры, внимая духам обольстителям и учения бесовским. Последнее время Дух Святой говорит, что некоторые отступят от веры, они будут внимать духам обольстителям и учения бесовским. Вы видите, что все эти искушения, которые мы говорили, даже это доктринальное заблуждение, все через кого? Через бесы. Бесовским учением. Это бесы насаждают эти учения. Мыслях людей. А люди думают, что я получаю откровение, ни у кого еще нет такого откровения, как моя. Люди хотят быть особенными. Они хотят быть сверхдуховными. Что я больше, чем пастора. Вот теперь я уже имею больше откровения, чем пастора. Когда у тебя это мысли возникает, если ты примешь это мысли, ты полностью ты попался. Попался, потому что дьявол тебя уловил, получается. Он начинает тебя отдавать и тянуть дальше, больше откровения, больше. Это гордость скрытая, это растет такое большое.
Сердце и характер духовного руководителя. Опасности и искушения. Наверное, самое серьезное все-таки это, наверное, искушение, да? Поговорим с Богом. Закройте свои глаза, поговорите с Богом. И скажите Ему, чтобы Он работал над вами, чтобы Он изменил вас. Поговорите с Ним, чтобы Он изменил вас. Поговорите с Ним. Поговорите с Ним. Аллилуйя. Шаката баба бубу. Господь, Господь, Господь. Мы благодарим Тебя за эти искушения, за эти опасности. Освободи нас, Господь, укрони нас. Мы молимся, мы молимся. Пасть не в одной из них во имя Иисуса. Посмотрите, чтобы Бог избавил вас от сексуальных проблем и искушения. Поговорите с Богом, чтобы Он избавил вас и берег от искушения денежных. Поговорите с Богом об этом. И поговорите с Богом, чтобы Он избавил вас от искушения гордости и доктринальной. Не говорите, что у меня такие проблемы не может быть. У меня проблемы с сексом, у меня жена есть. Или у меня с деньгами нет, у меня зарплата есть. Не будет, это уже гордость само по себе. Поговорите с Богом, чтобы Бог просто вам помог. И даже если вы думаете, что вы стоите, Библия говорит, тот, кто думает, что он стоит, пускай он смотрит, чтобы не упал. И может быть, вы не поддерживаете им, вы наоборот толкаете им грехам, вы даже это не замечаете. Но когда вы не поддерживаете хорошие отношения с вашими мужьями дома, вы косвенным образом толкаете их на грех. Поэтому поговорите с Богом, каким образом вы можете еще больше помочь вашим супругам, чтобы они могли удаляться от всяких похотей во имя Иисуса.